Переходили, да. Да. Все, сегодня будем отдыхать, жарить мясо, будем чилить. Сегодня день отдыха, разгрузочный день, пройдемся немножко с рюкзачками. Речка, конечно, не ожидал, что такая холодная будет. Зима уже закончилась, но речка реально очень холодная. Просто я уже отвык от купания. Раньше закалялся и было полегче. Сейчас прям до костей промерз. А вот здесь можно укрыться. Кто-то выживал с водой. Ну тут спать можно. Тут вот так поместится. А еще прикольно, тут снег был. Сюда мы еще вернемся. Сразу не заметили, а тут еще, оказывается, есть еда. Вот одна, вторая. А еще хорошая новость, мы нашли воду. Вот. Сочится, вот. Вот, вот. Прям вытекает изнутри. У нас не реклама.
тяжелый будет. Здесь, короче, надо брать 70. Потому что у меня вот здесь, да? Сейчас. Ну, тот минимум, который вот минимум. Это вот детский этаж. Я не знал. Это минимум. И то не минимум. Так вот. Поменял поход на какие-то барабаны. Да, друзей предал. Ага. Да на барабанах можно и в дождь стучать. Да, можно и в будний день, а друзей надо Ага. предать друзей. Вот так вот.
Ну что, глянь. Угу. Белорусский фермер. Много здесь. Еще на полную получается. Не, ну достойная тушенка, минимум жил, в основном мясо. Немного жира, да, вот полсантиметра жира примерно. Это вот белорусский фермер, говядина тушеная, 338 грамм. Я на полную тушу. Мясо. Срок годности 4 года. Вот это одной бомбы. Так, что здесь у нас? Мясные ряды, говядина тушеная, первый сорт. Так, срок годности 3 года. 340 грамм. Вот тут 338. Тут честно. Честно написали. Тут один жир. Так, ну что, открываем, сразу видно. Один жир сверху. Какие-то непонятные жилы. Ну, кстати, Ну, видишь, жира много. желатина много. Консистенция не очень. Да, не самая удачная тушенка. Есть у нас хорошие тушенки, но не это, скорее всего. Вот, ну, нет. нет. Она по Нет. цвету посмотрела. Она проигрывает по всем параметрам. И по сроку годности, и по жиру, и по жилам. Вот это желатин же, загуститель. Да, да. И смотри, жира. Жира много. Много жира, да. Короче, вот это лучше, чем вот это. Цена я не знаю. Цена неизвестна. Вот это получше. Засыпали. А, кстати, это у нас будет сырный суп по-французски. С говядиной. Часа 2 будет вариться.
Слушай, ну неплохо рубит.
Ну, вот за камнем этим ночевали. Как говорится, с добрым утром. Ночью было так холодно, просто жесть. Градусов, не знаю, 5 может. Да нет, градуса 2 было ночью. Очень замерзли. Очень замерзли. А вот пещера какая-то. Вот. Подняться туда и посмотреть. Да, ночь, конечно. Нет, в целом все нормально, тепло у костра, но отходишь от костра, такое ощущение, что не апрель месяц, не весна, а как будто еще зима. Давно так прям холодом с ущелья тянет. Очень интересное место, похоже, как будто здесь пещеры какие-то. Вот будем смотреть. Ночью поспал, наверное, часа 2. Это урывками. Так вот, часа 2 поспал ночью. Потому что костер тух. Трава подкидывал дрова. Ложился минут на 10-20. Спал на 30. Короче. Примерно вот как-то так получилось. Поспать. Такой наклон, что деревья даже падают. Вот крупным планом так. Вот это прям блочина такая сика. Вот прям блоки вот. Чик. Водичку нашел. Можно набрать. Капает. Вот такие глыбы, просто глыбины. Забрался, короче, как карниз, что ли, или как укрытие какое-то. Вот одно. Вот такой потолок прям ровный. Идеально ровный. Такая вот тема. Вот так вот. Вот и вот, получается, осыпались. И вот они развалились. Вот он. Интересное место. Да, место такое. Очень много маленьких пещерок. Вот идешь. И чик. А тут пещера маленькая. Вот эта пещера прям глубокая. И вот так вот полно. Вот тут можно и выживать. Пошел так слегка прогулялся, обследовал местные окрестности. Километров 7 от лагеря пошел. Посмотреть. Много всяких гротов, углублений, где можно заночевать в случае чего. Без снаряжения, без ничего можно укрыться, там переждать дождь или еще непогоду.
полно таких. Вон камни падают. Углубления. Теперь мы разгадали тайну. Откуда эти камешки. Полно воды, ручейков, родничков. Полно можно набирать смело. Все из горы бежит. Животные пили на водопое. Попить чай и домой собираться. Пока не забыл, хотел бы поблагодарить подписчиков за просмотры, комментарии, за вашу поддержку. Вот. Спасибо, это очень важно для меня. Ваше здоровье. Рад стараться. Давайте.